Республика рада вместе с вами встречать последний понедельник уходящего 2019 года. Совсем немного остается до боя курантов и, пожалуй, самого волшебного праздника, который мы все, я уверена, так ждем. Уверена, у многих сейчас предпраздничная суета, закупка продуктов, возможно, и подарков. Я предлагаю вам перевести немного дух, налить себе горячего чаю и встречать утро нового дня у голубых экранов вместе с нашей компанией. Через несколько минут мы узнаем о последних новостях зоопарка Арту-Дайду, а в частности, как себя чувствует на данный момент белая медведица Колымана, которая на днях уже во второй раз стала мамой, кто не знает. Своего захода в студию ожидает начальник научно-просветительского отдела зоопарка Наталья Сафонова. Узнаем также сегодня, сколько стоит накрыть новогодний стол якутянам и как встречают Новый год современные семьи, которые ведут здоровый образ жизни. Это и не только ожидает вас сегодня в рамках нашей программы, поэтому устраивайтесь поудобнее, делайте звук погромче и слушайте свежий прогноз погоды. Итак, сегодня в центральных Улусах в 6 часов утра температура воздуха составила минус 34, минус 45 градусов. Днем ожидается до минус 34, минус 47. В Заречье утром минус 45, минус 50. Днем до минус 43-47 градусов. В южных Улусах минус 25, минус 26 утром, днем минус 26, минус 28 градусов. В Вилюйских Улусах минус 29, минус 36 утром, днем минус 24, минус 31. В Нижнеленских минус 33, минус 38 утром, днем минус 38, минус 43 градуса. В западных Улусах минус 25, минус 27 утром, днем минус 24, минус 29. В Колымо-Эдигирских Улусах минус 24, минус 49 утром, днем минус 28, минус 37. В Янских Улусах минус 44, минус 47 утром, днем минус 27, минус 41 градус. В северо-западных Улусах минус 28, минус 33 утром, днем минус 30, минус 39 градусов. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила минус 43 градуса. Атмосферное давление 770 миллиметров ртутного столба. Ветер переменный 1,4 метра в секунду. Днем в городе Якутске ожидается минус 39, минус 41 градус. Думаю, многие из вас заметил, что почему сегодня нет моего напарника-соведущего. Спешу вам сообщить, что Иван Петрович в данный момент находится в столице России, в городе Москве. Вот наблюдаю за погодой в центральной России и немножко завидую, потому что градус действительно не такой низкий, как у нас, а у нас и холод, и туман, как говорится. Но все же одно успокаивает, что нет там белого пушистого снега, потому что какой Новый год без снега? Я думаю, вы со мной согласитесь. Иван Петрович времени зря не теряет, опрашивает москвичей и гостей столицы. Встретили бы они Новый год в нашей республике? Доброе утро, Якутия! Я рад вас приветствовать из столицы нашей родины, города Москвы. Если в Якутии царят 40-градусные морозы и туманы, то здесь, в Москве, зимой даже не пахнет. Плюс 7 градусов показывают столбики термометр, ведет моросящий дождь, а новогоднего настроения создают лишь гирлянды и украшенные елки на улицах. Я решил обратиться к москвичам и гостям столицы с вопросом, готовы ли они приехать к нам в Якутию и встретить Новый год вместе с нами. Да. У нас есть такая мечта посмотреть вообще нашу страну огромную, и Якутию в частности. Часто разговариваем о вас там, как вы там живете. Интересно было посмотреть, вообще все посмотреть. И природу, или с людьми пообщаться. Было бы интересно. Я не могу приехать, у меня 7 внуков. Такая огромная страна, почему не попасть в Якутию? Готов, если будет не очень холодно. Я думаю, да, конечно. Я думаю, с друзьями это будет неплохой опыт, провести время, хорошо отдохнуть, посмотреть тоже частичку России. Это будет круто, мне кажется. Да, я готова.
что я там никогда не была. Я готов ее поддержать, поехать вместе. Как мы выяснили, туристический потенциал у Якутии огромен. Большинство опрошенных готовы приехать в Якутию и встретить вместе с нами Новый год. А мне остается лишь поздравить вас с наступающим новым 2020 годом. Пусть все ваши желания исполняются, а настроение будет настоящим новогодним. С праздником! Доброе утро, привет Ивану Петровичу из столицы нашей страны, из самого северного региона, где сейчас очень холодно. Я хочу вам напомнить, что мы работаем с 7 часов в прямом эфире, поэтому наш WhatsApp номер работает 8 914 279 2262, на который вы можете отправить свои вопросы нашим гостям, либо вопросы конкретно нам, либо поздравить кого-либо из своих близких и друзей. Номер телефона видите на своих экранах. Ранее я говорила о том, что сегодня в нашей студии ожидается представитель зоопарка Арто Дайду Наталья Сафонова, которая расскажет нам о последних новостях нашего любимого всеми зоопарка. Наталья Владимировна, доброе утро. Доброе утро. Самая такая интересная, интригующая новость – это, конечно же, рождение второго малыша от нашей Колыманы. Как на сегодняшний день чувствует себя медведица? Да, действительно, это очень большое событие и для зоопарка нашего, и для республики, и вообще, наверное, для страны. Потому что рождение медвежат, белых медвежат, это всегда очень волнительно, да? Как чувствует себя Колымана? Хорошо, она занимается своим делом, тем, чем должна заниматься сейчас. Она кормит малыша. Мы наблюдаем дистанционно за ней. Поведение у нее хорошее, материнские инстинкты тоже. Мы видим, что она за ним ухаживает, вылизывает, кормит, да? Поэтому все нормально, все идет по плану. И если говорить в прошлый раз, как было, да, то где-то в феврале малыш уже начал вываливаться из своей этой берложки вольер сам, да? То есть во внутренний отсек, не в наружный. И в марте они вышли уже в наружный вольер. То есть прошло это где-то 3 месяца, и после только этого они вышли на свежий воздух, в наружный вольер. И в этом году, мы думаем, тоже будет точно так же. Малыш интересный. Как говорят наши зоологи, сектор хищных млекопитающих немножко отличается поведением, да? И мама тоже уже более как опытная, она немножко ведет себя по-другому. В прошлый раз, в первый раз, когда она родила, мы записывали все тоже, даже позы, да, в каких она находится, как часто меняет позу, как часто меняет сторону, да. В этом году она немножко более расслаблена, можно сказать, да, она поворачивается. Хотя мы, конечно, видим в видеокамеру в основном спину, а иногда видим такие кадры, когда видим медвежонок. Это, конечно, очень волнительно и очень трогает, конечно. Надеемся, что все будет хорошо. И хотелось бы отметить, что медвежонок этот, будь это самка или самец, он останется за зоопарком Арто Дайду, и дальнейшая судьба уже будет известна после. Но до года он точно будет с мамой. Медвежонок, я имею в виду. Еще непонятно, это мальчик или девочка. Пока еще непонятно, да? Ага, а у Ломоносова как дела? Ломоносов, папа хорошо себя чувствует, его можно увидеть в зоопарке. Он находится в основном в вольере. Самочувствие его хорошее, аппетит хороший. В общем, все хорошо. А что касается первого, да, ребеночка, скажем, нашей Колыманы Харчаны, как у нее обстоят дела в Ленинградском зоопарке? Да, в Ленинградском зоопарке у нее все хорошо, она живет в новом вольере. Вы, наверное, видели, через Инстаграм, сети сейчас очень все быстро распространяется. Она очень хорошо купается, она очень любит плавать. И мы смотрим за ее поведением, да, и видим Колыману маленькую, какая она была, да. Она же ведь тоже была очень игривая, и эти качества она передала своей дочке. И когда мы смотрим за Харчаной там в Питере, видим прям Колыману маленькую. Повадки, да, матери? Да.
В общем, она очень любит купаться, любит играть игрушками, любит бросаться игрушками, любит, когда посетители смотрят на нее, да, как Колымана любила, вот прямо ей хлопали, аплодировали посетители. артистка. Да, и она вот выделывала там различные фокусы. Мгм. Наталья Владимировна, как прошел год в зоопарке, какая проделана работа, какие вообще новости, появились какие-то новые жители или наоборот Ну да, переехали? наверное, вот еще один из уникальных случаев – это залет фламинго в Якутию. Первый залет фиксировали ученые в 1976 году. Вот, и прошло уже более 40 лет, и повторился этот случай. Да? И удивительно, что жители Нюрбинского района пошли заготавливать лед, и в этот момент они его увидели. То есть как-то вот сложились так звезды, что этот фламинго остался жив. Хотя были уже морозы крепкие. Мгм. Вот. А есть предположение, откуда он Ну, прилетел? по словам ученых, северное самое место обитания – это в Казахстане. Да? Мгм. То есть это где-то более 3000 километров. Вот. Но мы говорили с коллегами из Новосибирского зоопарка, из Красноярского. Они тоже часто спасают фламинго, но залеты в Якутию – это вот второй зафиксированный случай. Мгм. 40 лет назад вы сказали. Да, это тоже в был. 1976 году. Ага. А на данный момент фламинго? Фламинго находится в зоопарке. Построили летом мы домик для птиц. Мгм. На будущий год завести пернатых новых, да. И вот фламинго прилетел сам. И по соседству, кстати, фламинго зовут Марха. Назвали жители Нюрбинского района, Мгм. вот в честь реки Марха. Вот. А рядом по соседству живет лебедь-кликун, Дамир его назвала Рожина Александра Николаевна, которая выхаживала почти в течение месяца у себя дома этого лебедя. Так что вот два новых жильца живут в новом домике сейчас. Мгм. А дальнейшая жизнь фламинго известна, он остается? Ну, пока, да, он будет в зоопарке, а уже к лету будет понятно, да, каким образом. Или отправить его, или оставить в зоопарке. Мгм. Ну, какие планы впереди у зоопарка? Что предстоит? Ну, очень в новом приятно, что году? начато строительство вольера для рысей и вольера для бурых медведей, потому что бурые медведи всегда вот это боль, да, как говорится. Хочется тоже условия хорошие создать. И, наконец-то, вот по программе начато строительство, вот первый этап закончился до Нового года, вольера для бурых медведей. Он будет находиться на новой территории, дальше, чем вольер белых медведей. Вот, и вольер рысей в таежной зоне, тоже очень интересный вольер будет. Поэтому мы надеемся, что в следующем году уже эти вольеры будут запущены. Мгм. Что ж, ждем с нетерпением сезона, уже весеннего, наверное, чтобы скорее посетить зоопарк. А зимой тоже можно, да? Конечно, зоопарк работает 365 дней в году. Здорово. Приезжайте. Наталья Владимировна, огромное вам спасибо, что пришли к нам этим утром. Отличного вам дня. Поздравляю вас с наступающим Новым годом. Плодотворной вам работы. Пусть все будет хорошо. Действительно, прекрасная новость под конец года. Рождение белого медвежонка. Спасибо вам. Отличного дня. Ну а все ребята, о которых мы рассказываем в нашей рубрике «Пусть мама придет», мы обязательно желаем, чтобы все их заветные желания осуществились. А какие желания, вы сами понимаете. 3 года назад в одном из наших сюжетов мы показали братьев Сергея, Максима и Никиту из детского дома. После выхода сюжета в эфир приемные родители Ольга и Сергей Штыблау из поселка Нижний Бестях взяли братьев к себе. Благодаря доброжелательной, теплой и уютной атмосфере дома, поддержке и взаимопониманию, которые в нем царили, мальчики быстро влились в новую семью. Уже все налажено, накатано, так сказать. Полоса светлая идет, все хорошо. А увидели мы их, вот когда вы их сняли, это вот в рубрике показали, и, конечно, мы сразу обратили внимание на мальчиков. Живем мы уже 1,5 года здесь, но живется мне здесь очень хорошо, очень нравится. Семья отличная, особенно мама с папой. Расскажи, как тебе живется? Хорошо, тепло, животных кормим, цветы поливаем, кушаем. Я живусь хорошо, иногда хожу гулять. На велике катаюсь. Семья, дом – главное в жизни человека и особенно ребенка. В
В канун нового 2020 года мы встретились с братьями и со всеми остальными ребятишками Штеблау в одном из детских центров и увидели очень дружную и сплоченную семью, где родители одинаково равно, с любовью и ответственностью относятся как к родным, так и к приемным детям. Я студент первого курса ЯЭВТ, учусь на электромеханика. С учебой у меня отлично. Иногда оценки надо подтягивать мне. А вот я поступил на хорошую профессию, мне нравится учиться. Я мечтаю себе завести семью, чтобы попасть в Реал Мадрид. У меня кружки бальные, спортивные бальные танцы. Мы заняли на республиканском конкурсе первое место. Успехи детей радуют родителей и скрепляют семью еще больше. Дети дают в первую очередь будущее наше, опору в дальнейшем. Помощники будут, помогать будут в дальнейшем. Дети – это все, конечно, это наша семья, это наша такая ячейка большая, можно сказать, наша сила. Мы вместе, мы сила. Семья особенно важна для ребенка, и именно здесь, дома, дети обретают уверенность в себе и в дальнейшей жизни. Благодаря активной жизненной позиции Ольги и Сергея, их стремлению и усилиям всесторонне развивать детей, приемная семья Штеблау стала победителем Республиканского фестиваля «Семья года-2019» в номинации очень рады за братьев и надеемся, что таких семей, как приемная семья Штеблау, у нас станет больше. Закупили продукты к Новому году и поняли, что на праздничный стол придется потратить чуть больше. Действительно, цены на продовольственные товары в декабре этого года по сравнению с прошлым месяцем выросли на 2,3%. Но стоит отметить, что в нынешнем году продолжилось снижение цен на отечественную икру лососевых рыб. А если сравнивать цены в ноябре 2019 и ноября 2018 года, то среди продуктов новогоднего стола больше всего подорожали апельсины, а также соленая, маринованная, копченая рыба. Как правило, каждый год в декабре цены растут на огурцы, помидоры, яйца и бананы. О том, во сколько обойдется новогодний стол якутянам, узнавала Наталья Колесова. В начале декабря этого года аналитики назвали стоимость новогоднего стола в разных регионах. Оказалось, что самый дорогой новогодний стол ожидает жителей Чукотки, а самый дешевый – жителей города Оренбурга. В базовый набор продуктов для новогоднего стола аналитики включили домашние салаты оливье с вареной колбасой и сельдь под шубой, 2 бокала шампанского, по бутерброду с красной икрой и семгой, сырная колбасная нарезка, 3 мандарина и 1 яблоко на человека. В какую сумму можно накрыть новогодний стол 2020 года жителей нашей столицы? С учетом цен на продукты в магазинах города Якутска, скромно, но со вкусом накрыть стол на 4 обойдется в сумму не менее 2500 рублей. На новогодний стол на средний бюджет приготовьтесь выложить почти 5000 рублей. А если вы решили погулять с размахом, тогда и цена праздника возрастет до 12 тысяч рублей. А если у вас ожидаются гости, то эти суммы нужно просто умножить с учетом количества приглашенных. Но главное в новогоднем столе не его стоимость, а чтобы рядом были все близкие, дорогие, любимые люди. С наступающим вас! Действительно, самое главное, чтобы в Новый год самые близкие, родные были рядом за новогодним столом. Много ли из вас тех, кто хоть раз говорил себе: завтра я начну новую жизнь? Или вот с понедельника сажусь на диету, а с Нового года открою свое дело?
Что ж, осталось совсем немного, ведь как раз для последних будет очень полезна следующая информация. Мы познакомим вас с уникальным онлайн-ресурсом. Пользоваться им очень просто, и название он носит самое простое – «Бизнес-навигатор». Что такое бизнес-навигатор? Это онлайн-ресурс, который помогает предпринимателям малого и среднего предпринимательства расширить свой бизнес, а также для тех, кто начинает и планирует получить дополнительную информацию. Портал «Бизнес-навигатор» содержит базу данных по всей Российской Федерации. Например, можно получить информацию о мерах поддержки, о кредитах, о поручительстве, об информационной поддержке. База данных портала содержит информацию по мерам поддержки всех государственных и муниципальных организаций, которые поддерживают бизнес. Также для участников закупок будет интересная информация о закупках. Путем возможностей поиска и фильтрации можно найти закупку по региону, городу, по поставке товаров, работ, услуг. Кроме того, портал позволяет получить информацию о своих контрагентах, проверить их на добросовестность, а также разместить о себе объявления о своих услугах и прайс-листе. И также это, можно сказать, такой некий нетворкинг и обмен контактами. Если вы в поисках какой-либо недвижимости, вы можете получить информацию из базы данных коммерческой, государственной и муниципальной недвижимости на интерактивной карте республики и всей России. Также портал «Бизнес-навигатор» помогает выбрать конкурентную среду. То есть вы можете на интерактивной карте посмотреть, какую сферу бизнеса выбрать, на какой территории, рассчитать примерно, кто будет к вам ходить, ваша аудитория вашего бизнеса. И кроме этого, можно вообще он помогать с документацией и с подготовкой. То есть можно это все получить тоже на портале. Также с помощью портала вы можете записаться на семинары и бизнес-тренинги. Среди дополнительных функций – создание сайта, составление бизнес-плана. Также предприниматели имеют возможность выхода на обратную связь. То есть, если по итогам проверки контрольно-надзорных органов предприниматель не согласен с ее решением или увидел какие-то ошибки, по его мнению, он может оставить заявку, на которую должны среагировать контрольно-надзорные органы, а также Генеральная прокуратура Российской Федерации. Это новая опция, которая доступна на портале. Подключиться к порталу письменно можно в любом из центров «Мои документы», а также в центре оказания услуг «Мой бизнес». В электронном виде достаточно зайти на сайт портала «Бизнес-навигатор» или в личный кабинет на едином портале государственных услуг. Доброе утро. Мы продолжаем наш эфир. 30 декабря на календаре. Детская инфекционная клиническая больница города Якутска стала победителем 2019 года во всероссийском конкурсе Российской организации высокой социальной эффективности. Сегодня победители гостят в нашей студии. Рада представить вам главного врача детской инфекционной больницы Владимира Богдашина и специалиста по охране труда детской инфекционной больницы Ирину Бутырину. Ирина Павловна, Владимир Владимирович, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ну, поздравляю вас, конечно же, в первую очередь от всей нашей компании с победой в номинации. Да? Это была победа в номинации, как раз-таки о ней можно. Первый вопрос. Ну, конкурс у нас идет два этапа. Сначала региональный, да? Региональный этап мы среди всех бюджетных организаций, то есть межотраслевая конкурс был. В этом конкурсе мы выиграли. Конкурс у нас, сбор документов начался в августе месяце, с сентября уже конкретно начали комиссия работать в этом плане. Условия, чтобы участвовать в конкурсе, были тоже такие на уровне. Предприятие должно быть в финансовом плане, без долгов. Вот. Хороший коллективный договор должен быть. То есть хорошо должна быть поставлена работа по направлению охраны труда. В этом плане у нас очень хорошо работает наш специалист Ирина Павловна. Тем более, что сфера здравоохранения один из сложных сфер по работе, по организации работы по охране труда. Тем более детская больница. Здесь и риски большие, поток больных детей большой. У нас работники работают с биологическими материалами, то есть высокий риск инфицирования. И вот эти моменты мы учитываем и все проводим.
А медицинских организаций много принимало участие, да? Насколько было конкурентным конкурс? Медицинских организаций медицинских не было. Там потому что у нас получается, это не производственная сфера, поэтому как бы считается культура, образование, медицина. То есть вот из именно разных отраслевой, да. А от лица медицинских учреждений клиническая больница? Да. Инфекционная. Да. Ага. Ирина Павловна, ну как проводится обучение персонала по охране труда? Расскажите. Обучение у нас, в принципе, у нас получается 100% обучение. У нас все руководители обучаются в лицензионной организации, плюс заведующие, старшие медсестры. Это уполномоченные, это у нас постоянно действующая комиссия, члены комитета комиссии по охране труда. То есть у нас все в лицензионных организациях, а остальные все работники уже в комиссии постоянно действующие сдают, да, проверку знаний, экзамены там, да, и уже получают корочки, соответственно, соответствующего образца, и уже до следующего года там уже, получается, опять заново сдают. То есть обучение проходит, получается, ежегодно. Помимо этого мы проводим инструктажи, обучение такое, как лекции, презентации, ролики, потому что это очень важный аспект именно в обучении. А штат персонала какой на сегодняшний день? Штат персонала у нас 244 работника, поэтому, в принципе, небольшой. А как проводится организация проведения специальной оценки условий труда и оценки профессиональных рисков? Это такой, получается, и специальная оценка условий труда, и оценка профессиональных рисков являются элементами системы управления охраной труда, да, которая, в принципе, включает в себя все направления в области охраны труда. Здесь аттестовывается каждое рабочее место, на котором работают работники, и это делается для того, чтобы выявить как раз все вот эти риски, да, и оценка профессиональных рисков, она связана с тем, чтобы, если какой-то выявляется фактор, мы, естественно, должны снизить эти производственные факторы, да, уменьшить где-то что-то вообще, допустим, тоже просто, да, отошел кафель, мы его должны приклеить, чтобы работник не споткнулся, не дай бог, не получил травму. И вот этот план мероприятий, он разрабатывается на 5 лет, но ежегодно мы все равно как бы ходим, мониторим. Если что-то где-то произошло, мы, в принципе, это все делаем, как говорится, сразу же по возможности. И плюс немножко еще по рискам скажу, что оценка профессиональных рисков, она обширная работа, то есть она постоянная, и как бы ее ежегодно не назовешь, потому что когда мы делаем обходы, да, всех структурных подразделений учреждения, то здесь мы, естественно, обращаем внимание на все аспекты в области, как говорится, нашего учреждения. Да? Это будет и биологический фактор, это и химический фактор, то есть много всего. Есть такая программа нулевого травматизма, называется. Да? В чем ее суть? В 2017 году принята концепция этой программы. То есть программы международные начали, по-моему, с Сингапура. Да. Сингапура. И распространилась по всему миру. Последние 3 года у нас в нашей больнице производственного травматизма нет. И должны по этой программе стремиться, чтобы он свести к минимуму, нулю, так сказать. Что ж, Ирина Павловна, Владимир Владимирович, спасибо вам за участие в нашей программе. Отличной вам плодотворной работы в новом году. С наступающим вас. Спасибо вас также. Ну а у нас на очереди небольшая рекламная пауза, после которой мы продолжим знакомить вас с полезной утренней информацией. Пауза будет недолгой, поэтому не переключайтесь ни в коем случае. Также ждем ваши сообщения на наш WhatsApp номер. Доброе утро! Чем нам запомнятся прошедшие выходные и чего ждать от дня сегодняшнего, расскажут наши коллеги из информационной службы. Через 4,5 минуты мы с вами увидимся снова в нашей студии. Здравствуйте! В прямом эфире новости, в студии Андрей Погорелов с информацией к началу дня.
Президент России Владимир Путин подписал закон о ввозе незарегистрированных лекарств для адресной помощи. Речь идет о медикаментах, содержащих наркотические и психотропные вещества. Закон разрешает ввозить в страну в порядке, определенном правительством, конкретной партии незарегистрированных лекарственных препаратов для оказания медицинской помощи по жизненным показателям конкретного пациента или группы пациентов. Для этого необходимо заключение врачебной комиссии о неэффективности или невозможности использования при лечении конкретного пациента зарегистрированных лекарств. Капитальный ремонт в 164 домах власти Якутии планируют завершить в 2019 году. А это порядка 270 видов работ, сообщили в Министерстве ЖКХ региона. Всего же в текущем году на проведение капремонта запланировано 569 миллионов рублей, в том числе за счет государственного бюджета 204 миллиона, местных бюджетов 12 миллионов и еще почти 353 миллиона за счет средств фонда капремонта республики. На сегодняшний день региональная программа включает 4092 многоквартирных дома. В 2019 году, по данным органов местного самоуправления, из программы было исключено 248 многоквартирных домов. Из них 41 объект с износом по конструктивным элементам более 70%. Экстремальный марафон «Полюс холода» пройдет в Аймиконе. К забегу 5 января готовы 25 человек. Длина маршрута, по которому побегут участники от Аймикона до Тамтора, составит ровно 42 километра 195 метров. На преодоление трассы бегунам дадут 5 часов. Те, кто не успеет преодолеть дистанцию, будут сняты. В первую очередь это связано с безопасностью. На протяжении трассы через каждые 10 километров будут расставлены палатки с питанием и горячим чаем. Кроме того, спортсменов будут сопровождать машины. Несмотря на то, что некоторые из них участники движения «Паркран» и бегают круглый год. Каждую неделю по субботам они пробегают в парке по 5 километров. С 2016 года мы начали делать пробеги, совершать пробеги. Сначала на Аллахюнь и обратно. Аллахюнь — это Усманский район. И потом до Магадана. В общем, ребята нынче бегали вокруг озера Ильмень. 5 дней бегали, большое расстояние. Но нынче собираемся второй раз на Аймикон. Для них мороз действительно не преграда. В минус 50 в прорубь с головой. В Якутске прошла акция «Закаленная Россия. Здоровая страна». В реку Лену на 202-м микрорайоне окунулись 5 человек общественной организации здорового образа жизни и закаливания Саха-Марджи. Как признаются участники, ни 50-градусный мороз, ни холодный ветер им не помеха. Сезон ледяных купаний они открыли еще в октябре и теперь ежедневно закаляются в воде. У нас около 20 моржей, но сейчас вот температуры видите какие, да? Под 50 градусов, и еще ветер, поэтому я немножко приостановил остальных, ну, не более подготовленных. Мероприятие проводится с целью оздоровления, чтобы показать молодежи, что вот так надо заниматься закаливанием, самим собой, здоровый образ жизни, чтобы человек умел быть сильным духом. Новый рекорд по спидкубингу установлен на чемпионате в Иваново. В минувшие выходные там проходили соревнования по скоростному собиранию кубика Рубика. Уже первый день принес сюрприз. Студент механика математического факультета МГУ Алексей Жариков установил на чемпионате национальный рекорд, собрав кубик Рубика 3×3 за 23 хода. Кубик изобрел в 1974 году венгерский скульптор и преподаватель архитектуры Арне Робик. Задача игроков заключается в том, чтобы поворачивая грани куба, вернуть его в первоначальное состояние, когда каждая из них состоит из квадратов одного цвета. В России соревнования по спидкубингу начали проводить с 2009 года.
Браво! Потрясающий новогодний танец нам подарили учащиеся 4-го Г-класса средней общеобразовательной школы номер 33, танец полонез. Замечательно. А какие костюмы! Сегодня в нашей студии как раз-таки классный руководитель, учитель 4-го Г-класса Ольга Прокопьевна Прокопьева и член родительского комитета Евгения Слепцова. Доброе утро, уважаемые гости. Ольга Прокопьевна, ну перед тем, как начать нашу приятную беседу, я, конечно же, хотела бы вас поздравить. Нам известно, что в этом году вы отметили свой 70-летний юбилей, и 52-й 1 сентября прошел у вас в 2019 году. Все правильно, Все да? правильно. Мы вас поздравляем искренне. Спасибо. Но расскажите нам, какие по счету у вас ученики 4-го Г-класса? Ученики 4-го Г-класса школы 33 – это 16-й выпуск 16-й. моей работы. И я думаю, это самые яркие, самые умные, самые надежные и самые активные дети всех моих выпусков. Предыдущие тоже были очень хорошие, но эти дети и их родители – это очень активный народ. Ну вот как раз-таки повод был сегодня прийти выступить. Недавно в вашей школе прошел новогодний бал-маскарад, называется, да? Герои 19 века. Что это за мероприятие? Это было мероприятие всех 4-х классов нашей школы. И когда мы на родительском собрании решили, что будем танцевать, в мире современных ритмов мы выбрали все-таки классику. Потому что по литературному чтению мы в течение этого полугодия изучали классические произведения, которые являются образцом для изучения литературы в искусстве и в музыке. И сами родители предложили, давайте сошьем костюмы, станцуем полонез. Я очень хотела бы отметить, что Валентина Шендыкеевна Ю, наш педагог по ритмике, поставила этот танец. И мы тщательно с родителями по субботам, несмотря на свое время, все приходили усердно репетировали, и усердно репетировали. Дети в перемены в учебные дни просто под хлопки ходили, чтобы запомнить этот танец. Потому что в этом году у нас ритмика не преподается, и как бы все легло на плечи родителей. Евгений, как раз-таки от лица родителей, да, насколько знаем, что класс очень активный, да, какая работа вообще ведется? Класс наш очень дружный. Я хочу как раз сейчас можем смотреть, наблюдать. Похвастаться хочу тем, что в родительский комитет нашего класса входит 17 активных мамочек. Поэтому для нас это первоочередное это воспитание, активная жизненная позиция наших детей. Поэтому все внешкольные мероприятия, традиционные, ежегодные, это выезды на природу, это выезд на природный заповедник Ботома, это школьная ярмарка. Вот, допустим, эти тоже наши мероприятие, это все такой большой труд, сплоченный коллектив, наши активные мамочки. Мы всегда в тандеме с Ольгой Прокопьевной, поэтому у нас очень хорошие и дети, и родители, и вообще сам класс очень активный. Все 32 человека, мы всегда только за любое мероприятие, за любое такое настроение, чтобы своим детям создать. Что касается темы, да, герои 19 века принимают участие. Вот сам бал-маскарад, он ежегодно проводится в вашей школе? Нет, это была инициатива только нашего класса, получается, провести. Да, остальные классы готовили свои какие-то танцевальные номера. Это была лично наша инициатива провести именно бал-маскарад. Прямо организаторы, да? Да. Но родители действительно пришли к нам этим утром. Ребята уже в 6 утра, хочу сказать, что были здесь в нашей студии, репетировали. Родители тоже волнуются. На предстоящий Новый год какие планы у класса?
По классу у нас, ну, первое, это, наверное, если мы возьмем учебные дела, очень хочется, чтобы дети успешно сдали всероссийскую проверочную работу по математике, русскому языку и окружающему миру. Но второе, еще более сплотить коллектив и родителей, и учащихся. Ну и мы сейчас усиленно начнем готовиться к 75-летию Великой Победы. Будем учить песни военные, будем маршировать. Это тоже входит в традицию нашего Это класса. тоже Мы в ежегодно традицию. ходим к ветеранам со своими поздравлениями, а самое главное, мы дарим им заботу и внимание в этот Действительно. замечательный день. И, наверное, на 9 мая мы снова будем встречать вас в нашей студии, да? Да, и мы обязательно, бессмертный полк, мы тоже все дружненько ходим. Ну, а окончание это у нас будет выпускной бал, Конечно где же. ребята опять будут танцевать полонез, и поездка на Ботуму. Что ж, отличного завершения Нового года предстоящего. Ольга Прокопьевна, Евгения, спасибо вам за участие в нашей программе. Отличного дня, с наступающим. Спасибо вам, правительство. Доброе утро, мы продолжаем наш эфир. 30 декабря, последний понедельник уходящего года. Пусть он пройдет отлично, плодотворно. Знакомимся со свежим прогнозом погоды на день сегодняшний. Итак, сегодня в центральных Улусах в 6 часов утра температура воздуха составила минус 34, минус 45 градусов. Днем ожидается минус 34, минус 47. В Заречье утром минус 45, минус 50 градусов, днем минус 43, минус 47. В Южных минус 25, минус 36 утром, днем минус 26, минус 28 градусов. В Вилюйских минус 29, минус 36 утром, днем минус 24, минус 31. В Нижнеленских минус 33, минус 38 утром, днем минус 38, минус 43 градуса. В Западных минус 25, минус 27 утром, днем минус 24, минус 29 градусов. В Колыме-Гирских Улусах минус 24, минус 49 утром, днем минус 28, минус 37. А в Янских минус 44, минус 47 утром, днем минус 27, минус 41. В северо-западных минус 28, минус 33 утром, днем минус 30, минус 39 градусов. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила минус 43 градуса. Атмосферное давление 770 миллиметров ртутного столба. Ветер переменный 1,4 метра в секунду. Днем в городе Якутске ожидается минус 39, минус 41 градус. Ну а теперь настало время зачитать ваши сообщения, которые вы отправляете на наш WhatsApp номер. Итак, секундочку. Немножко потеряла, сообщений достаточно много. Поздравляю всех с Новым годом. Хотел бы поздравить мою любимую маму Трофимову Астру Ефремовну. Какое имя. И всех моих семей с наступающим Новым годом. Желаю счастья, здоровья, любви, удачи, успехов с наилучшими пожеланиями с села Мая Петр Петрович. Так, снова повторил это же сообщение. Также с наступающим Новым годом поздравляют всех наших телезрителей. Немножко меня тут поддерживают, говорят, что я растерялась без своего соведущего. Желают удачи, успехов. Огромное спасибо, что вы с нами, что вы смотрите. Действительно, немножко волнительно выходить одной, тем более в последний день уходящего года. На этом сообщения пока закончились. У нас на очереди рубрика «Вакансии». Итак, требуется водитель автомобиля специальных пожарных машин. Водительское удостоверение категории Б-С, опыт работы от 5 лет. Обязательное наличие резюме, заработная плата 35 тысяч рублей. Требуется бухгалтер,
Среднее специальное образование, опыт работы от 1 года, наличие санитарной книжки, справка об отсутствии судимости, нарколога, психиатра. Заработная плата от 28 тысяч рублей. И последняя вакансия – специалист по работе с просроченной задолженностью. Высшее юридическое или экономическое образование, заработная плата 25 тысяч рублей. Конечно же, все в данный момент вовсю готовятся к Новому году. Все, наверное, обязательно будут открывать шампанское под бой курантов. Мы хотим вас сегодня познакомить с семьей Холодининых, у которых свои традиции встречи Нового года. Семья – это основное звено, где формируются полезные привычки и отвергаются вредные. Здоровая семья – это семья, которая ведет здоровый образ жизни, в которой присутствует здоровый психологический климат, духовная культура, материальный достаток и культ спорта. Многодетная мама Наталья Николаевна считает, что личный пример – лучший метод воспитания. Шампанское мы никогда даже не открываем, и есть такое, как производят детское шампанское, я тоже, никогда не покупала детям, потому что, это сама бутылка, она выглядит как бутылка из-под спиртного. Вот. У нас нету в доме ни рюмок, ни бокалов, ничего такого. В общем, мы ведем здоровый образ жизни. Дети, как и родители, активно участвуют в школьной и институтской жизни, занимают призовые места на конкурсах и конференциях. Средний сын Никита в младших классах проходил уроки ЗОЖ, а заканчивая школу, выступил с инициативой «Трезвый выпускной перед главой города». Суть этого проекта в том, чтобы собрать очень многое количество выпускников определенного года вместе на одной площадке, в которой будет очень много различных мероприятий и, в принципе, объединить это под эгидой ЗОЖ. Я понимаю просто, что алкоголь – это как бы жизнь без него, она еще, можно даже сказать, лучше, чем жизнь с ним. Вот. И поэтому я не употребляю алкоголь. Я вижу на примере родителей то, что без этих всех алкоголя и так далее, они прекрасно живут, и они счастливы. И я очень за них рада, и поэтому мне ничего не хочется попробовать, потому что зачем, если я вижу то, что счастье обязательно есть. Сегодня вся семья готовится к встрече Нового года, придумывают новые блюда, конкурсы и пишут письма Деду Морозу. Ведь именно пожелания, положенные в этих конвертах под елочку, имеют обыкновение сбываться. Слушаем обязательно президента, стоя все это гимны слушаем. Пока бьют куранты, обязательно нужно загадать желание, и оно обязательно сбудется. Мы просим что-то, благодарим за то, что он нам дал, и просим что-нибудь новое, что мы хотим, чтобы сбылось в новом году. Потом мы новые письма ложим под елку, они там лежат, пока мы елку не уберем. А письма прошлогодние мы читаем, и, вы знаете, там практически все сбывается. Мы очень долго мечтали о ребенке, о маленьком. Дети выросли уже, как-то разъезжаются, потихоньку сейчас отучиваются, все разлетятся. И вот у нас есть небольшой пупсик-талисман. Потом вы его увидите. Очень долго мы с мужем о нем мечтали. Мое письмо писали Деду Морозу, и у нас все получилось, все сбылось. Здоровый образ жизни служит укреплению всей семьи. Наши герои уж это точно знают. Мария Павлова, Семен Афанасьев. Новый день. Якутск. Доброе утро, мы продолжаем наш эфир. Зачитываю последние сообщения, поэтому немножко не успеваю, поэтому последние. Нашу любимую маму Клавдию Николаевну с днем рождения, счастья, здоровья. Любим очень сильно. Твоя семья поздравляет вас с наступающим Новым годом. Поздравляем весь коллектив НВК «Саха». Очень приятно, особенно коллектив ранних жаворонков нашей программы. Счастья, удачи, здоровья, процветания в Новом году. Хочу поздравить всех телезрителей и ведущих НВК «Саха» с наступающим Новым годом. Телезрительница из Алекминска Руслана, огромное вам спасибо за ваши поздравления. Мы, в свою очередь, также от нашей компании поздравляем вас, наши любимые телезрители, с наступающим Новым годом. Спасибо, что вы из года в год
вместе с нами у голубых экранов. Ну а мы продолжаем. Более 500 ребят из 13 районов нашей республики приняли участие в республиканском конкурсе детских новогодних рисунков «Открыток» под названием «С Новым годом». И сегодня в нашей студии победительницы девочки Вероника Исаева, ученица 1 класса городской классической гимназии, и Нина Нургалина, ученица 6 класса школы номер 33. Ага. А также методист культурно-образовательного отдела Якутского музея Ирина Яковлева. Доброе утро. Здравствуйте. Доброе. Ага. Девочки, пока можете положить, да? Не торопитесь. Ирина, расскажите, что за конкурс? Проводится он впервые, да? Интересное название — конкурс рисунков открыток. Ну вот в октябре, в ноябре Мира Аркунова у нас пришла с выставкой, у нас стояла ее выставка «Якутия, Горный Алтай, братья навеки», и мы очень хорошо сработались, она очень хороший человек, и вот в ходе беседы мы пришли вот к такому выводу, что нужно какой-нибудь совместный проект придумать, и решили провести совместный конкурс. И уже дальше начали обсуждать вот эту идею, решили, что это будет именно конкурс открыток, именно рисунков, рисованных открыток. И решили, что если мы начали уже с середины ноября, и срок будет примерно месяц с лишним, то попадаем мы на Новый год. И решили, что тогда давайте тематика будет новогодняя. И уже у нас пришла... Новогодняя тематика. Девочки, рассказывайте, что вот давай, Нина, с тебя начнем, да? Что за открытка? Я думала, что нарисовать на открытке, и решила попробовать разное расположение предметов, персонажей на рисунке, и остановилась на этом. И здесь как бы символ Нового года прощается с поросенком. И он уходит вдаль. Здорово, как интересно. Какая красота. А чем ты рисовала? Акварель. Акварель, да? Ага. Сама рисовала? Да, сама. Молодец какая. Ага, прощай старый год. Здорово, действительно. Ага, Вероника, у тебя что? Поделись с нами. Я хотела сделать елку. Хотела и сделала, да? Да. Ага. Так, она открывается у тебя, да? Да. Скажи нам. А там что? Можно написать поздравления, да? Ты кому-то ее собираешься дарить? Не знаю пока. Ага. Маме, может быть. Я нарисовала Деда Мороза, кладущий подарки. Здорово. Под елку. Здорово. Сама-то ждешь подарков в Новый год? Да. Да? Написала письмо Деду Морозу? Да. Молодец. А что хочешь? Поделишься с нами? Или это секрет? Секрет. Конечно, секрет. Ага. После Нового года уже можно делиться. Ага. Ирина, какие планы впереди? Чем награждены, да, победители? Интересно узнать. Призы у нас от спонсоров, за что им огромная благодарность, за то, что они поддержали детское творчество, поддержали музей, поддержали организаторов Миру Аркунову. У нас были призы от ювелирной мастерской Петра Алексеева, тоже предоставили свои изделия. Арт-мастерская АВО тоже вот недавно открылась она, и они тоже, несмотря на то, что они только открылись, они выступили как спонсоры, за что им тоже благодарность. И магазин товаров для творчества и рукоделия «Хобби-арт». И Агики тоже поддержала. Что ж, девчонки, вам дальнейших творческих успехов. Желаю вам, чтобы в новом году все ваши мечты обязательно исполнились. Удачи вам. Ирина, спасибо, что пришли. С наступающим Новым годом. Ну а я с вами прощаюсь. Ждите завтра новогодний эфир вместе с моими коллегами Евгенией Гурулевой и Максимом Гоголевым. Удачного дня!